Здравствуй, дорогой зритель, рад с тобой опять встретиться. Наконец-то я закончил свой объект, хотел бы с вами поговорить о нем. Итак, что мы здесь сделали? Это летняя кухня у нас. У нас на стенах сделана такая фактурка. Это обыкновенный старт, недорогая шпаклевка. Сделана типа под замок. Здесь будет стоять кухонька. У нас вокруг всех окон сделана вот такая архитектура. Также архитектура сделана, опять же, это тоже все старт. Все стартовая шпаклевка. Это санузел. Такие колонны. Это тоже стартовая шпаклевка. Все сделано вручную. Покрашено золотом. Там внутренняя подсветочка. Светильнички. На потолках сделана фактурка. Это китайский шелк. На втором ярусе краска Санд-Фарбе. Такая у нас лесенка из плиточки. Опять же, перила тоже сделаны все вручную. Это тоже стартовая шпаклевка. Стены полностью все по всему помещению сделаны, по всему зданию сделаны под камень. То есть вот наш второй этаж. Это лестница на чердак. Моечка, которая сделана тоже моими руками, полностью из гипсокартона. Эти две части снимаются, там у нас запрятана вся сантехника, подключение. Вот как вы видите, шланги ушли туда. И снимая вот эти все моменты, мы там добираемся до всех коммуникаций. Такая у нас лестница получилась в этом же стиле. Такая у нас розетка. Тоже все сделано вручную. То есть ничего здесь не покупалось из архитектуры, все делалось вручную. Даже вот эти львы у нас художник делал, тоже отливал, делал лекал, отливал, каждый подгонял, красил, шпаклевал. Также картину сделал наш мастер. Вот, в принципе, наш законченный так называемый замок маленький. Каминчик песчаником выложен. Плинтуса все из плитки. Все плитка, все в лаке. То есть все практично. Все очень удобно. Ну и выглядит тоже красиво. Спасибо за внимание. Будем снимать новые объекты, новые видео. Всего доброго.